Резек не, да, речка. Резек. Да. Там курица перейдет. Лес пилили. Тут жить надо, тогда что-то. Да, да. Надо там засадить сад какой-то, деньги за него получать, или пахать землю, или еще что-то. Ну а если не живешь, ну а что толку? Не только налоги плати каждый год. Немного, но где-то там под 200 евро получалось в год. Я как-то подумал, думаю, да пошли бы вы. Правда, продал родную землю, еще пришлось за это налоги заплатить в нашей стране. Ну не пошли с твоим лесом. Сколько ты, говорит, лесом? А ну-ка с лесом. Лыжа. Где лыжи не вижу, но лыжу вижу. Что мне немножко тут, вот такое, была бы вода какая-то здесь, ну вообще была бы сказка. Воды нет никакой рядом. Отец тоже там все пыжился, найму трактор, выкопаю пруд. А были такие мечты, да? Да, разговоры пьяные. Ясно. Там это стоило бы 200 рублей заплатить и выкопали пруд там за Все, баню. зарплата. Ну и что зарплата? Ну да, могли бы. Да меньше бы это стоило. Цель всегда можно делать. А если все время человек только говорит, значит не хочет. Я помню, в 8 классе я сорвался, он поехал в Изернике сам рыбку половить. Ага. Ну, потому что хотел на рыбалку. Хотя был там один раз и ничего, по памяти доехал. Как попалось. Ну, ловил рыбу же. На мой взгляд, Андрей как-то вообще не похож на заядлого рыбака. Он мне вспоминает про рыбалку. Ну, про рыбалку в Швеции каждый бы вспомнил. Непосредственно такую рыбалку. Ну, напомнить же, надо рисануться. Да понятно. Не просто так. Я не только в Швеции, я и на родине могу. Нет, ну я говорю, я прошлый раз, позапрошлый, когда в прошлом году съездил на рыбалку, поговорил, на месяц работу в Германию нашел через рыбалку. Ну а чего? А чего бы нет? Это что же все связи, знакомства? Да понятно. Бедные люди туда не ездят, на рыбалку в Швецию. Я вот тоже так думаю. О, дорога лучше стала. Дали какая-то федеральная трасса. Ну, тоже никто ничего ж не делает, ну, Пусто, да. бурьян. А в принципе могли бы хотя бы какой-нибудь рожь тут сеять, еще что-то, да? Вот. Ну какой нормальный. Если земля Чтобы было, чья-то, да. что он с этой живой ничего. Татьяна, когда занималась этой работой, она все рожь. Я ей говорю, ты хоть раз посчитала, сколько ты тратишь? Расходы, поскольку Только это начинал. Я говорю, вот возьми лист бумаги, вот ты сейчас заплатила, что тебе спахали. Сколько ты заплатила? Ну, все. И когда она вышла на итог, она сказала, что потратила 62 И работала. А сколько работы было, сколько нервов, ужас. Ну это не После этого, нет, после этого все, она больше Ага. не стала. Возьмем, да. Это надо человеку объяснить. А вот сюда мы ходили за хлебушком, за конфетками. Дунда, да? Но мы редко в Дунды ходили, да. Мы с той стороны ходили больше. Вот в этом магазине свекор меня хвалил. Пока я здесь приехал, у меня суп был сварен, второго не было. Там был суп сделан, все убрано. Мы снимали квартиру тогда. И я больной Перелесовой была. Ходила на курсы и везти мне во вторую смену.
видишь это? Вообще, да, Вот вижу ж это я вот дом это. родной. Да. Что русская невеста. Да. Это русская стоит 10 девок Латыши. Да. Она стоит 10 там 15 рублей. И радость спокойно. Что ж там было? Ничего не было. Вот так тогда было. А вот сейчас, вот только сейчас я это стала думать. Вот сейчас. А он был прав. Потому что мне не надо. Не знаю, у меня латышки всегда ассоциировались, по крайней мере, у нас с Ульяна. Они такие были всегда плотные, щечки такие, эти самые. Вот. А вот явно свекор тяготел к стройным девушкам. Я почему-то так думаю. Это тоже сыграло свою роль. Нет, это сыграло, что все было сделано. Но это само собой, это только большой плюс. А, и не знаю, один, наверное, еще оба, наверное, дети, я в садике или ясно. Ничего, дорога, я думала, тут хорошо. Ну тут хорошая сделка дорога. Я только не понимаю, она снизу асфальтовая, не асфальтовая, хитрая какая-то. Я поэтому как-то боюсь быстро ехать. Эти тут несутся. Кусок только будет плохой, и все Нет, ну все здесь сделано. Это не Я так. спидометр не работает, да, Андрей Аркадьевич? Я так по ощущениям. На глаз. Я его отключил, он работает, но иногда ему надо отдыхать. Говорят, у тебя даже есть этот антирадар. А был где-то, Но валяется. у вас запрещено Ну, законодательство? запрещено, да. Ну, наши там тоже какие-то там козлы выдвигали в Госдуме предложение запретить радар-детектор. Ну, я думаю, для нашей страны это вряд ли прокатит. Потому что очень большие площади, а скорости, конечно, тоже очень большие. Я же говорю, я когда сижу рядом с мужем, я, по крайней мере, не вижу спидометра. А, Мне уже легче. И когда он так едет, такой, слушай, говорит, бензин, говорит, наверное, плохой залили, я вообще не знаю, говорит. Расчет на скорость 220, говорит, а сейчас 185 идет, говорит, больше не дает машина. Что, ночью, и вам там разрешают такие скорости? С чего это там разрешают? Там разрешенная скорость 90 километров, там даже скоростных трасс нет. 10, что было разрешено. и мы так быстро не ездим. Так что вы говорите? Не, максимум 120-130, это предел. На глаз, Не, ну не на глаз, по спидометру. который не работает. Нет, ну я вообще Андрей, говорю. ну 120 я вообще не считаю, что какая-то большая скорость. Ну когда бы ты штраф заплатила бы там 40 евро за 20 километров, ну не за 20, за 40 километров превышения, ты бы не захотела гонять так Надо быстро. договариваться. У меня муж так идет к гаишникам, садится в машину, и начинают они обстоятельно беседовать за жизнь. Да. Он говорит, это не моя машина у вас на радаре. И на экране ноутбука тоже не моя. Ну сказки рассказывают. Тоже что-то говорит. Ну И да. вообще я с такой скоростью ездить не могу. И у меня на спидометре совсем другая была скорость. ага. И денег у меня, какие тебе права, говорит, ты что? И вообще вот у меня 300 рублей, могу 150 рублей дать, говорит, а 150 мне нужно заправиться. У нас, Господи, иди ради бога. у нас немножко полицейские более подкованные, они ведут беседу. Да. Они Нет, говорят, они тоже ведут, я тебе ответы процитировала. Они скажут. Вопрос это я даже не знаю. не вопрос, они говорят. Слушай, а ты правильно повернул? А куда? На утренней-то справа. Сейчас, Они- сейчас в Рызовно надо ехать, да? Но мы в Рязик наедем. А он и говорит, не вопрос. Ты хочешь сэкономить? Не хочешь полную сумму штрафа заплатить? Не плати. Заплатишь государству плюс пункты. Еще пару раз попадешься, лишишься прав. Выбирай. Или тебе такой же штраф в лучшем случае, но без пунктов. И едь дальше, ладно, я тебя отпускаю. Так что тут у нас торг неуместен. Ну, конечно, они же не хотят сами себе заработать. А где-то как бы никуда не внося никакие протоколы, никакие эти, и нормально. И вот после какого-то очередного такого этого, я говорю, слушай, говорю, когда мы тебя антирадар купим в конце концов, сколько можно
помогает? Конечно. Ну, то километр срабатывает, пока О, еще ни хрена себе. Конечно. И сразу- Очень дисциплинирует, я скажу. Как запрягает, сразу на тормоз, и как бы ты все равно снижаешь рефлекторно Ну да, неважно. скорость, Была да. полиция, не было полиции. Даже если там не... А часто просто они вешают сейчас вот на отбойниках, на каких-то этих самых. Если гаишников нет, а там камера с радаром. Вот так, да. Я говорю, он фиксирует камеру, что тут стоит впереди. Конечно, он улавливает тот сигнал до того, как тот поймал нашу машину с увеличенной скоростью. И ты успеваешь ее снизить до нужных размеров. Все, едет такой честными глазами 90 километров в час. Счастливый, да? Ну, по крайней мере, еще ни разу не прислали письмо счастья со штрафом. Все лично как-то, личные беседы, личные. Дар убеждения. Ну, я там начинаю рассказывать, что не надо и дар убеждения применять. Давай я просто поправим. Он говорит, для чего тогда такие машины? И хорошая дорога. Вот эту дорогу, видно, давно не делали. Ну, она справляется. Слушай, мне что-то казалось, мы как-то быстрее в тот раз приехали в Стужаны, нет? А мы не Стужаны. А куда мы вообще едем? Есть такое место знаковое в Латвии, Аудене. А Где- чем она для Латвии знаковая? Там есть память Второй мировой войны. Ну, Гитлер уничтожили, помогающих партизанам. Ага. Да. Кстати, а Саласпилс, там у вас это функционирует? Да почти нет. Саласпилс. Ну, конечно, он остался, но музея нет Музея нет. такового. Рижский